Всем привет и добро пожаловать на наш флиппинговый проект. Мы находимся на метро Ботанический сад в 9 минутах и 1 минута до заповедного сада Свиблова. Это однокомнатная квартира 37 квадратных метров. И начнем наш обзор. В коридоре мы разместили большое зеркало в пол. Оно расширяет наше пространство. Здесь можно установить вешалки для верхней одежды. Опять же, мы использовали дверь с высокой шумоизоляцией, нашу стандартную, и установили консоль для мелочей. Сверху расположились предохранители электрической проводки и выводы под интернет и телевидение. Также можно установить там роутер.